І БТРи їх поламалися, що тут на тракторі, їм допомагали справляти, їх покупали, кормили люди, а ті приїхали, я не знаю, зробили таке, що це позор. Хоби правду показали, хоч би раз люди подивилися на правду, де та правда. Господи, помилуй. Сегодня мы в Сергеевке. По словам местных жителей, вчера, 17 апреля, около 5 часов вечера, здесь э, слышали стрельбу. И э, вот что они рассказывают. Позавчера, 16 апреля, мимо Сергеевки проходила колонна БТРов, боевых машин десанта, и две единицы техники сломались. Одна хоть как-то, но дошла сама до помещения, до технических ремонтных мастерских тракторной бригады. Ее здесь ремонтировали. Вторую же, уже утром 17 апреля, с помощью обычной техники притащили сюда и тоже ремонтировали. Но в 5 часов вечера э, на полях неподалеку высадился десант с вертолетов. Э, по-видимому, десантников неправильно информировали, потому что они пытались отбить эти БТР и БМД. Думали, что их захватили местные жители. На самом деле здесь производился ремонт, но, как мы здесь увидели, здесь была тоже стрельба. Когда десант уже зашел на территорию, всех, кто здесь находился, работников, уложили на землю, руки за голову. И в принципе, вот такая ситуация пока что. Во время вот этой операции ранили сторожа. Мужчина сейчас находится в больнице. БТР и БМД забрали, и сейчас в Сергеевке все спокойно. Вот именно здесь, на втором этаже этого здания, стоял сторож. И вот следы от пуль Говорят, с вертолетов стреляли. И здесь его и ранили. Здесь еще видна кровь. Ретранслятор. Ну что, я ну что у нас вчера в Сергеевке происходило? Ну день практически прошел нормально. С самого утра при передвижении военной техники в сторону э, города доброполя значит, было поломано два э, две боевых машины десанта. Значит, за Сергеевкой, выше Сергеевки. Ну, насколько я владею ситуацией и знаю, значит, там кто-то на них напал, на солдат побили. Ну, выехали наши там инженер из хозяйства, сельскохозяйственного предприятия нашего КЗТС Машинина. Хотели помочь на трассе. Ну, это не получилось, значит, короче. И решили переправить эти боевые машины, значит, в район мастерской и оказать помощь для дальнейшего передвижения. Ну, одну практически отремонтировал, а вторая ремонту не подлежит, потому что вышел со строя двигатель. Ну, ее закрыли в склад под замок. Военнослужащих, находящихся на этой технике, значит, колхоз, ну, не колхоз, сельское предприятие, извиняюсь, колхоз уже в прошлом, значит, в обеденный перерыв покормили нормально, горячей пищей, дали возможность умыться, там все, и занимались ремонтом, так будем говорить. Ну, потом я дальше не знаю, что было, а где-то без 20, в 1740 где-то первый вертолет начал нарезать круги над Сергеевкой. Ну, летает-то а летает, их много здесь летает. Потом, короче, зашли вертолеты, вот эти боевые, называют их летающий танк 3, по-моему так если по количеству и по разной там, по окраске. И штук четыре десантных вертолета. С десантами, я так понимаю, на борту. Но это было, ну, я же говорю, это без 26. Ну и началось там на, в районе второй бригады, выше села, круги вертолеты потом приземление вертолетов, и, насколько я знаю и слышал, высадился десант там на второй бригаде. По какой причине, кого они там, зачистка шла этих антитеррористической операции, не знаю. На бригаде присутствовали механизаторы, наши жители, чужих не было там. Директор, инженер присутствовал на бригаде. Ну, короче, они ждали, раньше там до обед приезжала Приезжал этот военный майор с этой воинской части. Должен был пройти трал и автокран погрузить эту технику поломанную и увезти. Ну, короче, как обычно, ну, не было ничего. И вдруг появляются вертолеты. Ну, думаю, сейчас вертолет туда-сюда спускается, солдат грузят и улетают, и технику заберут. Может, на подходе тягач или бог его знает Ну. Оказывается совсем другая ситуация. Десантники с некоторыми там возгласами, которые обычно бывают всех наших рабочих механизаторов, готовящихся ко второй смене выезда в поле, как это говорят, лицом в землю, в том числе и директора и всех остальных. Потом же начались разборки кто что, кто старше. Директора подняли, он начал объяснять ситуацию, что до чего и как получилось. Ну, стрельба, стрельба, значит, была. Стрельба была на предупреждение, якобы вверх. Стрельба была... Кстати, есть один человек у нас ранен, сторож, ну, охранник, мех двора. Ну, а получилось так, когда вертолеты были на подлете, он или выглянул в окно, там мастерской на втором этаже, значит, ну там типа ну, всю бригаду видно ну, оттуда, ну в дневное время. Ну, по всей вероятности, ну так, как очевидцы, разговор идет, ну это разговор, этот, я не утверждаю. Значит, якобы снайпер стрелял с вертолета, с вертолета. Ну, пуля прошла касательно зацепил шею и спину. Значит, рвана рана, особых таких повреждений не было. Кровоносные сосуды, значит, были не повреждены практически. Ну, да, не повреждены. Ну, по крайней мере, наш врач, которая выезжала с медсестрой сюда, ну, говорила, кровопотери большой не было у человека. А потом из Славянска скоро забрала и вывезли в город Славянск в лечебное учреждение. Ну, врач, когда он бежали с этой медсестрой, ну, оказывать помощь, будем так тоже был предупредительный выстрел. Их, прежде чем пропустили к раненому, значит, обыскали там капитально. Потом они поднялись, там оказали помощь, помогали этому раненому. Спуститься со второго этажа на низ, там лестница есть наружно. Ну, потом, с... кто там с ними разговаривал, офицер, ну, наверное, старший. Нормально поговорили, то все. У вас дети есть, одна медсестра говорит, нет, внуки даже есть. Ну, а потом, кроме всего остального, ну, точное количество, я скажу, ну, где-то штук 12 БТР это точно было и с десантом на борту, на БТРах. Ну, все это прошло, стрельба прекратилась, вертолеты продолжали кружиться над селом. В ну, общем-то, жутко, жутко. Народ, некоторые там, что рядом с бригадой, где-то эти события, там улица находится на метров 50 до домов, ну, 100, 50-100 метров. Некоторые на ту сторону села уже передвигались, перебирались. Ну, жутковато вообще-то. Ну, единственное, что, я скажу, будем так рассуждать. Но ну, это лично мое мнение, не знаю, кто как это воспримет. Такую технику, такую силу, ну будем, получилось так, бросили на колхозники, на механизатор.